Антраль. Для здоровья печенки и подшлунковой залозы. Антраль. Відколи Генштаб оголосив, що наші сили відходять з кринок, це край лівого берега на правий берег, тому що там абсолютно немає за що триматися. З того часу повідомляють і ворожі, до речі, пабліки, що Теплінський керівник угрупування військ Дніпро віддав наказ форсувати, намагатися форсувати принаймні, на Дніпрі острови ці малі і росіяни використовують плоти, катери, моторні човни з веслами. Суть в чому що? А вони під хорошим ураженням і вже наші оборонці кажуть, що і дуже добре касетниками накривають їх, і впевнено дронами, і втрати там в них серйозні. Ну, не на правий берег ушли наші ребята з Крина. Просто по левому берегу отошли і на острова, кстати, в тому числі, і на інші позиції. Це режим активної оборони, так називаємо, він дуже опасный, тому що постоянно під огнем противника. Потому и возникает вопрос о целесообразности такого рода действий, то есть нахождение на левом берегу, хоть, когда есть, если есть достаточное количество средств поражения, допустим, тех же э, кассетных боеприпасов, которыми можно, в принципе, также уничтожать россиян, и в дронами особенно с правого берега, э, можно также уничтожать россиян, не рискуя жизнями наших ребят. Э, еще раз повторюсь, единственный военный, в, в, военный профит, так сказать, в действиях такого рода он может только быть, если идет подготовка к форсированию э, реки, водной преграды создается тактический плацдарм под расширение, под создание оперативного и форсирование дальнейшего движения. А когда затягивается, э, так сказать, затягивается время, то здесь большой вопрос: а зачем вообще находиться на левом берегу если есть возможности дальних средств поражения особенно россиян которые сейчас будут пытаться есть на правый берег ну то есть исходя из логики опять же боевых действий россияне пытаются надавить по центру фронта то есть в районе покровска на Покровск, А им надо растянуть фронт в районе харьковщины мы видели эти то, то что там россияне сейчас топчатся в районе Липцов, Волчанское, пытаются там собраться где-то в районе Сум, Суджи, но ну, наши там постоянно их прорезают. Так вот логика говорит о том, что россияне в принципе должны э, начать такого же рода действия, беспокоящие, я бы так сказал, и по, по правому берегу, то есть пытаться перебраться через Днепр на правый берег, создать какие-то плацдармы для того, чтобы связать наши войска, растянуть их по фронту, э, заставить наше руководство принять решение о переброске Дополнительных резервов как раз на правый берег, забрав их, допустим, с основного направления. Но ну, это логика войны, то есть это такие легкие формулы, как они действуют, россияне действуют в принципе с точки зрения логики правильно. Но для, но для того, чтобы форсировать Днепр, э, зацепиться на правом берегу, ну, для россиянам надо положить там не одну тысячу россиян. И опять же, не приведет это абсолютно ни к чему, потому что э, занимать плацдарм, допустим, на, друго, на другом берегу реки можно только под какую-то стратегическую программу. То есть, опять же, расширение до оперативного и движение дальше. Ну, нету у россиян сейчас сил, средств для того, чтобы двигаться на Николаев, на Одессу или там, допустим, на ПМР. Просто его, их не существует. А потому беспокоящие операции, которые будут просто нам, это такой положительный момент, мы можем уничтожать россиян, не бегая их по левому берегу, не бегая за ними по левому берегу, а уничтожать их в момент переправы, и на правом берегу, если они, допустим, где-то там зацепятся, появятся. То есть еще один такой полигон для прожарки россиян. Тогда нет смысла нам на левом берегу находиться. И вот о чем говорю. То есть россияне сами прут туда, то есть они связываются, пытаются связаться на левом-правом берегу. А то, что их накрывать можно, да, кассетниками это оптимальный вариант в момент где-то кучкования на левом берегу или на Островах і попитки перебратися через Дніпро, накривати касвітниками мілепане Романе. Якщо говорити про допомогу наших партнерів, ми сьогодні вже Британію згадували правда прем'єр-міністра Бориса Джонсона і його так званий план для Росії. Суть в тому, що в Британії знайшли змогу робити і відновлювати стволи для України. От, власне, про що йдеться, що вони для нашої вірніше, артилерії, для артилерії, яку нам передали, АС-90, будуть виробляти стволи. Наскільки це хороший підхід, тому що наскільки я знаю, стволи, особливо західної артилерії, важко переносять ту інтенсивність, яка є на фронті в Україні. Ну, ствол сам по себе это расходник, то есть, что такое ствол? Это, это механизм по большому счету, который удерживает очень большое давление при подрыве порохов и выходе снаряда из ствола, и естественно направляет сам снаряд, направляет точно пытается направить. В, в точку уже удара. То есть э, испытывает, во-первых, очень большие нагрузки, а во-вторых, он должен быть э, высокоточными э, станками э, выполнен. То есть это целый такой технологический, очень сложный технологический э, продукт, который, ну, в принципе, от него очень много зависит. Именно вот ствола, от его тех, техники исполнения. Э, естественно, есть определенное количество выстрелов, которые он выдерживает, а потом его просто меняют. Смена ствола происходит за определенное время, в принципе, еще раз повторюсь, это расходник. И с тем количеством боеприпасов, которые нам передаются, можно тут же просчитать, сколько нам надо стволов. Так вот, увеличение количества боеприпасов ведет, естественно, к увеличению количества стволов, сменных стволов для тех, САУ, которые у нас уже есть. Потому, естественно, это довольно-таки правильный ход запустить производство стволов с увеличением поставок боеприпасов. Это как раз говорит о том, что в долгу играют наши партнеры. Запуск производства такого уровня, это серьезное производство, запуск такого уровня, производства такого уровня, оно, во-первых, дорогостоящее, во-вторых, говорит как раз вот именно о поддержке, ну, видении как минимум десятилетней поддержки На наших дійств, воєнних дійств проти Росії. Якщо говорити от, про ракети, пане Романе, зараз США покладаються на Японію і кажуть, що вони дуже сподіваються, що Японія зможе допомогти з виробництвом ракет до комплексів до Петріот. Але от в Японії кажуть, що вони можуть виготовляти лише 60 ракет на рік. А якщо згадувати СЕМТІ, та французько-італійський виробник, Аналогів Петріот, то вони взагалі можуть цикл однієї ракети Астер, сімейства Астер, про яку ви не раз розповідали, може сягати двох років. Чому так довго? Чому а, ті, велика кількість підрядників? Чому не можна це все спростити? Чи а, все ж таки наші партнери йдуть до того, аби спростити і скоротити цей шлях виготовлення ракет? Ну, дело в тому, що ракета це теж високотехнологічний механізм, причому що такое ракета? Це практично. РЛС, радиолокационная станция, это система наведения, это двигатель, боевая часть, система управления это очень сложный механизм. Это система противорадиоэлектронной борьбы, РР, радиоэлектронная разведка, которые также могут проводить, проводить ракеты. То есть это целый комплекс производства, который которые действительно могут заниматься разные фирмы, потом это все вместе собирается, и в принципе вот, цикл производства, он длительный, если это все не поставлено на поток. На поток это когда большой, большой расход, значит, большой расход э, боеприпасов, а значит, э, ставится задача там на порядок больше в производстве, и тогда это все работает. Так вот, Два года это надо для того, чтобы запустить эту... Это не собрать ракету два года, нет. Это если запустить цикл, года за два он запустится и раскрутится, тогда уже выйдет на определенные показатели. То, что Япония, допустим, будет подключаться. А вот как-то мы пропустили этот момент, он прошел в информационном потоке не совсем замеченным. Японское правительство приняло решение за последние там, больше 50 лет после войны впервые начать отгружать военную продукцию за пределы Японии. То есть это вот беспрецедентный, я бы так сказал, шаг. И причем эта продукция, она однозначно, там, может быть, не напрямую в Украину, но через третьи страны, она точно к нам попадет. А японская техника, она, ну, она одна из лучших в этом смысле, военная в том числе. Я уже про микроэлектронику не говорю. То есть этот ход как раз по Японии, он положительный для нас, опять же, игра в долгую. Это не на краткосрочную перспективу, не одноразовая. Это игра в долгую. Еще, еще раз говорит о поддержке таких мировых монстров экономических и военных в том числе на, на, и движению к нашей победе, по поддержке. Плюс Южная Корея. Южная Корея назначена G7 вот на, последнем, на последнем их совещании, назначена распорядителем Средств G7 в поставках в Украину. Потому нам сейчас надо очень важно обратить внимание на Южную Корею, на Японию как раз с точки зрения военной, военных поставок. Третьи страны у нас внутри, ну вот, по крайней мере, есть информация о том, что Япония будет поставлять Чехии. А Чехия, в принципе, Чехии могут нам поставлять всю японскую продукцию, без проблем они так поставляют. Так у нас до сих пор в Чехии нет а, посла. Это вопрос уже к нашей исполнительной власти, уже миллиарды раз об этом говорил. Ну как в Чехии не иметь посла? У нас не было посла в Великобритании. А в Чехии нет посла. То есть основные поставщики военной продукции там нет там нет даже послов, которые выполняют. А поверенные, ну поверьте, поверенные, он такой посол, как и цветной телевизор. То есть в эти вопросы надо исполнительной власти решать, включаться в эти все механизмы. И пока тормозят, причем так, так конкретно тормозят, ну слишком явно этот тормоз уже заметен.